Здравствуйте, родители необыкновенных детей! Начинаем наше очередное занятие по программе творчества стихий. Я хочу научить вас делать шумелки. Эту шумелку сделать очень просто. Насыпать туда чего-нибудь, что будет шуметь. Вот, возьмем один характер. И не забывайте, мы с вами занимаемся изобразительным творчеством сейчас, а не музыкой. Мы с вами создаем звукопись, картину звуком. Видите, какой разный звук? Это у нас чечевица. Третий звук – рис. Какой звук приятный, мне нравится. Я уже сделала музыкальные инструменты, которыми можно играть звукопись и придумывать сказку. Эти инструменты можно сделать живыми, придать им образы. Сделаем из этого инструмента ветер повеселее, радостный ветер. Возьмем голубой цвет и померяем, сколько нам нужно, чтобы хватило на шумелку. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты умеешь быть прекрасным летом, осенью, зимой. Осенью ты желто-красный, бледно-розовый весной. Вот так. Это будет у нас волосы у ветра. Вперед. Намазываем. И приклеиваем к нашему музыкальному инструменту. Волосы у нас есть. Слышите дополнительный звук, да? Это ветер зимний, да? Сейчас мы ему добавим еще немножечко красоты. Немножко радости добавим. Заметьте, я сочиняю на ходу, и это очень важно, потому что если бы у меня заранее была идея и заготовки, вы бы легко повторили за мной ее, но тогда вы бы не почувствовали самого процесса, как в голове у художника возникает образ, как это происходит. Потому что научить вас делать по шаблону очень легко, но вы не приобретете способность творчески мыслить. Но когда вы попадаете в одну струю с мышлением художника, вы получаете эту энергию творчества и включаете свою интуицию. Я сделала ему странную такую вот штучку, даже не знаю, как это правильно назвать. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, почему я вас учу взрослых, мам и пап, а не просто занимаюсь с вашими детьми? Если родитель находится в состоянии творчества, ребенку очень легко присоединиться к этому состоянию, впитать это состояние и развивать свою фантазию более эффективно. О, какой у меня смешной получился ветер, лохматый, веселый. Что бы еще ему добавить? Ну, теперь, наверное, надо нос, рот. Но я еще добавлю ему руки. Вырежу сейчас 2 руки. 2 руки вместе с кофточкой. 1, 2, 3, 4. 5-й палец. Это у нас рубашечка. А это у нас кофточка. Сейчас посмотрим, что у нас получится. Мы можем приклеить их впереди, да, а можем приклеить сзади. А впереди сделать отдельную кофту.
Давайте приклеим сзади, а впереди еще сделаем зелененькое. Поверьте, я не знаю, как я буду делать этот ветер. Я делаю его с вами специально для того, чтобы вы почувствовали, как происходит творческий процесс и присоединились к нему. Руки есть. Теперь надо впереди сделать какую-то манишку. Сейчас будем прям приклеивать, импровизировать на ходу. Вам видно было? Вот так вот я приклеиваю. 2 и 3. Вот так вот сделаем. Здесь обрежем. Здесь обрежем. Вот. Здесь сделаем, как будто бы у него костюм для выступления. И осталось здесь сделать бабочку и штаны какие-нибудь. Штаны мы сделаем ярко-красные. Я вот так вот порежу специально для того, чтобы потом внизу все эти полосочки, они правильно легли по форме бутылки. Теперь я буду мазать бутылку. Так будет удобнее наклеивать. Здесь мы сделаем. Так, здесь у нас уже поздно, да? Ничего, придется немножечко. Импровизация всегда требует жертв. Так. Раз. Так. Теперь. Раз. Все. Так, ну вот здесь, ну какие-то штаны, это ж не штаны. У нас ветер, он же не ходит, он же летает. Поэтому здесь у нас получится его волшебный плащ или волшебные ноги. Что-то, с помощью чего он летает. Вот такой ветер смешной вышел. Ну, осталось его только украсить, сделать ему лицо пуговичками. Можно здесь нарисовать листья, можно нарисовать дождь. Это я сделаю потом, чтобы не тратить наше волшебное время. Итак, у нас получился волшебный ветер. Мы сможем с этой игрушкой делать звукопись. До скорой встречи. С вами была педагог, психолог и художник, современная волшебница Марина. Пока-пока. До свидания, про меня забыли. Не забыли, ты будешь мне все время помогать. Ты будешь моим вторым художником. Я буду первым, а ты вторым. Нет, я буду первым. Ну хорошо, ты будешь первым. Ну тогда пока-пока.